утро. На телеканале «Россия» продолжают «Вести Чувашия». В студии Дарья Паскарюк. Здравствуйте. На календаре среда, 29 июня. Сегодня в Чувашии начнет работу межрегиональный форум студенческих и школьных поисковых отрядов, посвященный трудовому подвигу строителей Сурского и Казанского оборонительных рубежей. Он пройдет в Яндрском районе, возле села Ильина гора. Место выбрано не случайно. Там частично сохранились фортификационные сооружения с 1941 года. В по-настоящему историческое место съедутся более 200 поисковых отрядов из 6 регионов нашей страны – Татарстана, Мариэл, Мордовии, Пензенской, Архангельской и Саратовской областей. Ребята будут жить в полевых условиях, в лагере. Форум рассчитан на 5 дней. Организаторы отмечают, программа мероприятий будет интересна не только юным поисковикам, но и жителям Чувашии. Особый интерес, я думаю, для жителей Чувашии представит событие 2 июля. Здесь мы проведем историческую реконструкцию боя 139-й стрелковой дивизии, которую формировал в 1941 году в Чувашской республике. Сюда приглашены реконструкторы, которые будут изображать в амуниции, военной технике и оружии того времени 1941 года, 1942 годов, непосредственно Красная армия и противостоящие немецкие войска. Поисковые отряды ведут свою работу во многих регионах страны. Так, в Мурманской области были обнаружены останки чувашского бойца, красноармейца Михаила Кириллова. Михаил Кириллович родился в деревне Хон-Яндабай Бресенского района. В 1940-м был призван в Красную армию. В Великой Отечественной войне воевал в составе 52-й стрелковой дивизии. В сентябре 1941-го, во время третьего наступления немцев, наши бойцы ценой своей жизни удержали позиции, которые оберегали единственный незамерзающий порт Северного флота и отстояли город-герой Мурманск. Спустя 81 год останки Михаила Кириллова обнаружили поисковики Евгений и Оксаны Шиховцевы на правом берегу реки Западная Лица, в 100 километрах от Мурманска. Супругам уже удалось связаться с родственниками Михаила Кирилловича. У него осталась единственная дочь – Людмила. Она живет в Рязанской области и всю жизнь бережно хранила фотографию отца. В Чебоксарах продолжается прием заявлений на зачисление ребенка в детский сад. Однако, как выяснилось, далеко не все родители готовы отправить своего малыша в дошкольное учреждение. На сегодняшний день мамы и папы более 3000 детей в возрасте от 1 года решили повременить с этим решением. Из-за чего, по данным столичной мэрии, в 62 детских садах могут в новом учебном году остаться свободные места. Пока по количеству отказов от посещения дошкольных учреждений лидирует Московский район. Там могут оказаться недоукомплектованными 25 детских садов, 17 в Ленинском районе, 2 в Калининском. А вот детские сады микрорайонов Солнечной ленты, наоборот, не могут вместить всех желающих. Для решения этой проблемы администрация города предложила дополнительно создать 100 мест. Сейчас в Минобре рассматривается вопрос о выделении 1 миллиона 800 000 рублей на эти цели. В ближайшие дни в республике ожидается оранжевый уровень опасности. Погодные условия могут привести к возникновению очагов природных пожаров. Так что будьте внимательны и аккуратны при обращении с огнем. Не сжигайте мусор на дачах и вблизи леса. Не разводите открытые костры. Желаю вам хорошего дня. Оставайтесь на телеканале «Россия».